Представляем коллектив, хоровой коллектив «Воснянка» Центра внешкольной работы Херсонской медской рады С 2013 -го года коллектив имеет звание «Зрасковый» вот, Поэтому мы стараемся держать это звание И поэтому решили принять участие в этом конкурсе Мы заняли первое место, очень довольны, много работали У нас есть детки, которые ходят в коллектив с 4 лет Меня зовут Алена Григоренко а меня Лиза Носик. Когда репетировали, мы очень много работали, это все так отрабатывали. И по несколько раз в день мы оставались, всегда были позитивными и все это хорошо делали. Мне все говорят, что я похожа на Кароль. we Для раба, я Робая, мне лет шесть. Я пела песню про Украину. Я люблю свою Украину. Красивая большая. У меня с свыше. Пыль. Я манго. Одна. И променчик у беконца Кожную хату заглядал Придрастали мы счастливы Мы росла хоть и, и, и добры он на Украине Гарни доньки и сыны Хороди души, подорожки мои Будем мы на квитучей планете Сам селя словарить и стромочок бренны Це покоління підроста, заріля сто нас вітають небо чистого блаки, свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Раді дусі, дорослі малі. Дуси пожелати України добра і міра. і І діти. Мене звати Тесля власти салала. А мене звати Бігун Александра. І сьогодні бачимо. беспородных кошечек. У нас оба хлебушек мы даем, оба молочко. Даже если мама не разрешает. Меня зовут Досенко Людмила. А меня Сильвестова Елена. Да. У меня есть кошка. И зовут Дэн. Он же великий, он... Он черно-белый, у него на спине родимое пятно черного котенка. У меня есть золотая рыбка, ее зовут Лиза. Она исполняет желание. Я ее попросила, чтобы мы выиграли на конкурсе, и это исполнилось.